Здравствуйте, друзья, гости моего канала, подписчики. Сегодня хочу снять ролик, продолжение, что с моими бройлерами дальше. Кто смотрит мои предыдущие ролики, он поймет, о чем я говорю. В предыдущих роликах я показывал вам, что у меня бройлеры захрипели, закашляли, начали дохнуть. Вот они и сейчас. Пропоил я их антибиотиком. Я показывал, какой антибиотик. Вот был у меня 45. До месяца росли хорошо. Сейчас им уже 1,5, а на них страшно глянуть. Осталось уже 20. 50 уже подохли. Я просил в комментариях, кто знает, чем лечить, написать. Но я вижу, наверное, кто смотрит эти ролики, сами ничего не понимают, ни одного комментария нету. Поэтому я не знаю, как их лечить. Смотрю все это на ютубе также. Покупаю. Вот он чихает, стоит. На улице у нас сейчас 4 января. -10 градусов мороза. Сарай, он отапливается. Сейчас градусов 20 плюса. Вот они. Роста нету, веса нету. Вот даже какие-то вообще маленькие, как будто им 2 недели, хотя они были даже больше. Вот стоят, шеи тянут. Не знаю я, чем их еще поить. Теперь жду просто, когда последний додохнут. От 40 уже 50% подохли. Хотя сейчас, опять же, на ютубе видел, пою. Сейчас я вам покажу, чем. Вот. АСД, фракция 2. Думаю, может, хоть что-то поможет. Поэтому прошу, кто смотрит мои ролики, пусть напишет в комментариях, что вылечить можно их, что еще им дать, чего купить. Жалко. От 40 уже 20 подохло. И эти 20, хотя по времени я их уже должен резать. А они
корм трачу. Больше ничего. Пишите комментарии. Может, поможете мне, как с этим бороться. Вот он стоит, весь какой-то. Вот. Что с ним? Я не знаю, что делать. Все, корм покупной. В сарае, в курятнике, теплынь. Хоть на улице и зима. Он снега навалило. Трубы горячие. Плюс лампочки еще им для тепла. Включаю. На этом буду заканчивать. Смотрите следующие ролики. Покажу, что от них осталось. Поможет это АСД, не поможет, не знаю. До свидания. Подписывайтесь, ставьте лайки.